अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهداء का Хазур говорит, что он сегодня продолжит рассказывать о мучениках, погибших в Лахоре. Имя первого мученика, которого мы сегодня вспоминаем, говорит Хазур, это почитаемый Ихсан Ахмад хан Сахиб, сын почтенного Васима Ахмад хан Сахиба. Прадедушка мученика по отцу Хазрат Мунчи Дианат хан Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Он был родом из района Кангра и был из семьи Юсуфа Заи. Два брата прадедушки мученика, Хазрат Шахамад хан Сахиб, да будет доволен им Аллах, и Хазрат Мунчи Аманат хан Сахиб, также да будет доволен им Аллах, дав обет верности обетованному Мессии, мир ему, в 1890 году вошли в лоно Ахмадията и были в числе 313 сподвижников обетованного Мессии, мир ему. Почтенный Захир Ахмад хан Сахиб, миссионер общины, который сейчас живет в Лондоне, является дядей мученика. Один из братьев мученика по имени Надим Ахмад хан Сахиб учится в Ахмадийском университете в Раббе. Сам мученик родился в 1984 году. Последние 2 года он работал в международной компании «Шизан», также работал в общине ГУМА округа Лахор в качестве финансового секретаря Вакфа Джадид. Ему было 26 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. В этот день он рано утром сделал омовение, прочитал намаз и священный Коран и, выходя из дома на работу, сказал жене: «В прошлую пятницу я не смог пойти на пятничную молитву, а сегодня я буду читать пятничную молитву в мечети Даруль-Зикр». Он погладил по голове свою дочь и вышел из дома. В 13:45 он позвонил своей матери из мечети Даруль-Зикр и сказал ей, что на мечеть напали террористы, и попросил ее не волноваться, после чего связь прервалась. В это время террористы бросили в мечеть гранат, и он получил ранение от осколков. Когда распространился слух, что террористы уже обезврежены, он вышел из мечети, и в это время рядом с ним разорвалась еще одна граната. Он получил еще несколько ран и стал мучеником.
तो बाहर निकलने पर दोबारा ग्रेनेड के Его похоронили в Равве. शहीद हो गए। До похорон Ихсан Ахмадхан, сахиба мученика, его дядя прочитал по нему джаназа намаз, заупокойную молитву в своем доме, и в этой молитве участвовали многие мусульмане, не Ахмади. लोगों ने शिरकत की। За месяц до его мученичества мать мученика видела сон, в котором ее сын стал мучеником, его мертвое тело положили во дворе дома, и она, гладя своей рукой его лице, спрашивала, что случилось. और मैं बेटे के मुंह पर Тогда она в страхе проснулась и раздала милостыню. और पूछती हूँ कि क्या हुआ। इस ख्वाब से घबरा कर उठ जाती हूँ। После того, как ее сын стал мучеником, его мертвое тело положили как раз на то самое место, которое она видела в своем сновидении. चंद दिन पहले За несколько дней до своего мученичества сам мученик также видел сон, от которого он проснулся и рассказал своей матери, что сон был очень страшным. Он тоже роздал милостыню обездоленным. भी दिया। Мученик был человеком, которому доверяли другие люди, и который обладал очень чистой душой. इंसान Он проявлял сочувствие и любовь ко всем людям. मोहब्बत से पेश आते थे। Был очень послушным и внимательным сыном своим родителям. मैं Его дядя рассказал, говорит Хазур, что, возвращаясь домой с работы, он всегда говорил своим родителям «Ассаляму алейкум», и только после этого шел к себе домой. वालिदैन को У него осталась 4-месячная дочка. भी बच्चों के पास एक बेटी है इनकी। चार Каждый день перед сном он массировал ноги своего отца и был очень внимателен к своей матери. अपने Он выполнил свой долг служения родителям. सोया करते थे। Он женился 2,5 года назад, как я уже сказал, у него осталась 4-месячная дочка-младенец. खिदमत का Она 1.5 साल हुआ इनकी посвящена движению Вахфинау. को Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю, говорит Хазур. ताला दर्जात बुलंद फरमाए। Имя следующего мученика, которого мы сегодня вспоминаем, это уважаемый Мунаввар Ахмад Кисар Сахиб, сын уважаемого Мияна Абдурахмана Сахиба. Семья мученика родом из Кадиана. ताल्लुक कादियान से था। Они переехали из Кадиана в Пакистан, в город Гуджра, а потом переехали в Лахор. इसके बाद Первым в их семье принял Ахмадият Хазрат Абдул-Азиз Ахиб Сарати, да будет доволен им Аллах. रज़ी ताला अन्हो Он был сподвижником обетованного Мессии, мир ему, и кузеном дедушки мученика. उन्होंने बैत की थी। Дедушка мученика и другие члены его семьи приняли Ахмадият в период халифата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. साहिब के कज़न थे। इनके दादा और खानदान Мученик был фотографом. Последние 20 лет он по пятницам служил общине в качестве охранника у центральных ворот мечети Даруль-Зикр. पिछले करीबन 20 Он стал мучеником в возрасте 57 лет и свил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. जो वक्त शहादत इनकी उम्र 57 बरस थी और मस्जिद Во время этого служения он неоднократно говорил, что если кто-то вознамерится напасть на мечеть, он сможет сделать это только через его мертвое тело. हार किया कि В день своего мученичества он пришел на место своего служения к 11 часам आगे जाएगा। и стоял в первом ряду охранников мечети. करीबन 11 बजे ड्यूटी पर पहुंचे। В 13:40 террористы открыли стрельбу. Он схватил одного террориста, но второй террорист открыл по нему стрельбу, и он стал мучеником. जबकि दूसरे ने आप पर फायर За несколько дней до его мученичества его жена видела во сне гроб, который был выше обычного, и рядом с ним стояла скамейка. भूत है जो आम Один из ее родственников встал на эту скамейку и лег в гроб. Она спросила ее, почему он лег в гроб, в то время как он выглядит вполне здоровым. पूछने पर कि ये क्यों लेटे हैं, हालांकि ये तो अच्छे वाले हैं। Его жена рассказала, что в этот день она погладила ему одежду золотого цвета и сказала, что сегодня он одевает одежду, которую одевают женихи. तो वाकई में हमें बीच में रह गया। То есть очень тщательно готовился к пятничной молитве. एलिया ने बताया कि जुमा पर जाने से पहले मैंने इनको गोल्डन रंग का सूट इस्त्री करके दिया और साथ ही कहा कि आज तो आप दुल्हों वाला सूट पहन रहे हैं। चुनाचे खूब Этот человек был полон очень многих хороших качеств. लिए गए। बेशुमार खूबियों के मालिक थे। Он обладал обостренным чувством долга и никогда ни на кого не жаловался. Регулярно читал пятикратную молитву. फोटो स्टेट का काम भी करते थे। Его бизнес был связан с фотокопированием, и когда у него приходили дети из школы и давали ему деньги за это, он никогда не считал эти деньги, говоря, что обычно у детей бывает мало денег, поэтому он их даже не считает. दुकान पर आपके सामने ही Иногда противники Ахмадията в его присутствии вешали на его фотостудию антиахмадийские плакаты. Он никогда с ними не ссорился, но после того, как они уходили, он снимал эти плакаты. जाती करे। Он советовал своему сыну, что если кто-то тебя обидит, ты промолчи. अगर आपने जवाब Если ответишь, то ты сам завершишь свое дело. कर लिया
А если промолчишь, то Аллах обязательно сам ответит за тебя. Имя следующего мученика — уважаемый Хасан Хуршид Аван Сахиб, сын уважаемого Хуршид Аван Сахиба. Он был родом из города Баддиал, округа Чаквал. Отец и дедушка мученика были мусульмане Ахмади по рождению. Однако некоторые члены его семьи, проявив слабость, отошли от Ахмадията. Сам мученик проявил твердость в своей вере. Один его брат по имени Саид Хуршид Аван Сахиб, который сейчас живет в Германии, также продолжал оставаться мусульманином Ахмади. Хасан Хуршид Аван Сахиб стал мучеником в возрасте 24 лет и спил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он не был женат. Он пришел в мечеть Даруль-Зикр для совершения пятничной молитвы. После нападения террористов позвонил домой и сказал, что ранен. Просил молиться за них, и в этот момент стал мучеником от пуль террористов. Члены его семьи, которые не были мусульманами Ахмади, оказывали постоянное давление на Ахмади, и его родители проявили слабость и отказались от Ахмадията. Они сказали, что если мусульмане Ахмади будут читать джаназа намаз по покойному, то в их квартале произойдет смута, потому что там очень активно работают так называемые защитники печати пророка, Фатми Набуват. По этой причине они не дали мусульманам Ахмади прочитать джаназа намаз по мученику, ее читали мусульмане не Ахмади. Но живущие в этом районе простые люди выразили свои соболезнования в связи со смертью мученика. Отец мученика из-за страха сначала отказался что-то говорить о мученике, но его объяснили, что его сын пожертвовал своей жизнью, и тем самым дал понять, что не надо бояться мирских людей, и надо быть готовым пожертвовать своей жизнью на пути Аллаха. И скрывать смерть мученика является большой несправедливостью по отношению к мученику. Пусть Аллах раскроет глаза его семье посредством этой мученической смерти. За несколько дней Амир Сахибу округа Чаквал написал ему уважаемому Хасан Хуршид Аван Сахибе, что тот никогда не упускал возможности призывать людей к Аллаху. За несколько дней до его мученичества его отец Хуршид Аван Сахиб отказался от Ахмадията, но Хасан Хуршид Аван Сахиб продолжал оставаться мусульманином Ахмади до самого своего мученичества, несмотря на то, что его родители постоянно уговаривали его отойти от Ахмадията. Имя следующего мученика — уважаемый почтенный Махмуд Ахмад Шаад Сахиб, миссионер, сын уважаемого Чодри Гулама Ахмад Сахиба. Семья этого мученика родом из Гуджрата. Дедушка мученика, уважаемый Фазл Даат Сахиб, в их семье первым дал обет верности. Отец мученика был полон предрассудков против общины. Но однажды, когда листы книги, которая называлась «Таблик Хидаят», призыв к наставлению, оказались на полу, он начал собирать их в смысле, что не будет читать эту книгу. Но вдруг, собрав эту книгу, он заглянул в нее, у него появился интерес к ней. Прочитав эту книгу, он сказал, что ему надо дать обет баят верности обетованному Мессии, мир ему. Он дал свой обет верности в 1922 году, когда ему было всего 11 лет. Он был главным смотрителем земли второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Был очень добрым, очень богобоязненным человеком. Мученик родился 31 мая 1962 года. Родители посвятили его служению общине с самого его рождения. Он окончил Ахмадийский мусульманский колледж в Рамде в 1986 году. Он служил общине на разных должностях, был заместителем редактора ежемесячного журнала «Халид». Работал в разных городах Пакистана, потом его отправили в Танзанию, и там он работал миссионером общины. Он был назначен миссионером общины в мечети Байтуль-Нур в Модель-Таун за 3 месяца до своего мученичества. Он стал мучеником в возрасте 48 лет. По благословению Аллаха он был мусси.
Он испил чашу мученичества в мечети Баятуль-Нур в Модельтаун. В день теракта он надел новые одежды, взял с собой новый носовой платок и прочитал у себя дома 2 раката молитвы сунны. После этого он вместе со своим сыном вошел в главный зал мечети. Люди рассказывают, что во время нападения террористов он постоянно говорил людям: «Молитесь». И когда террорист вошел в мечеть, он громким голосом сказал: «Аллах Акбар, велик Аллах», и стал не переставая читать Дуруд Шариф, то есть призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают к ним. Две пули террористов попали ему в грудь, и он стал мучеником. Его сын, по благословению Аллаха, спасся. Его жена рассказала, что за один день до мученичества, 27 мая, ночью, по мусульманскому телевидению Ахмадия показали запись обета преданности, который читался во время 100-летнего юбилея общины. Во время этой трансляции он тоже повторял слова этого обета и хотел, чтобы община Лахора после пятничной молитвы тоже повторила слова этого обета. Но Аллаху было угодно иное. Его жена также рассказывает, что мученик был очень мужественным человеком. После того, как в Пакистане был принят закон против Ахмадията, он путешествовал со своей сестрой, и на его рубашке был значок с калимой. Его сестра со страхом сказала: «Будьте осторожны». Он спросил его: «Неужели твоя вера так слаба?» Когда они прибыли на вокзал, он сказал своей сестре: «Посмотри, сейчас я подойду к полицейскому и скажу ему: ассаляму алейкум, со мной ничего не произойдет». Он так и сделал, а потом, вернувшись к сестре, сказал: «Я сказал полицейскому: ассаляму алейкум, и со мной ничего не произошло». Он очень сильно уповал на Всевышнего Аллаха. Жена мученика рассказывает, что когда он работал в Танзании, ему оказывалось очень сильное противодействие, но мы видели знаки помощи Всевышнего Аллаха. В 1999 году в Танзании один противник Ахмадията по имени Шейх Сайди обвинил его в том, что у него в доме укрываются преступники. Приехали полицейские, обыскали его дом, но ничего не нашли, и отвезли его в участок. Там он подробно рассказал об общине, после этого его отпустили, и у него установились хорошие отношения с полицейскими. Спустя некоторое время против шейха Саида было выдвинуто то же самое обвинение, и он был депортирован в Саудовскую Аравию. Об этом было написано в газетах. Его жена рассказала, что однажды она заболела малярией, а ему надо было уехать на другой конец города, Танзании, по делам общины. Она сказала ему: «Я чувствую себя плохо, а вы уезжаете». В ответ он сказал: «Я иду по делам Аллаха и вручаю тебя Аллаху». Жена также рассказала, что после назначения миссионером мечети Байтуль-Нур в Модельтаун в Лахоре он постоянно получал угрозы по телефону. Когда он в первый раз слышал угрозы по телефону, он был на чьей-то свадьбе, и таким образом стало известно, что ему угрожают. Молодые ребята из организации Худам-уль Ахмадия довезли его до дома. Он с гордостью сказал своей жене: «Посмотри, насколько велика наша община. У меня с этими людьми нет никаких родственных отношений, но они готовы в любой момент встать на мою защиту». Я молился Аллаху: «О Аллах, если тебе угодно мое пожертвование, я готов к этому, но сделай так, чтобы мои потомки всегда сохраняли отношения с общиной». Его сестры позвонили ему и предложили ему взять отпуск и приехать к ним. Он ответил, что если другие мусульмане Ахмади жертвуют жизнью, почему я должен убегать от этого? Настоящий боец никогда не оставляет поле борьбы. Его жена рассказывает, что когда она начинала плакать, он говорил ей: «Всевышний Аллах никогда не позволит пропасть семье мученика». Его страстью был призыв к Аллаху. За месяц до мученичества один врач не Ахмади, который постоянно вступал в дискуссии с разными миссионерами, вступил в дискуссию с Махмуд Ахмад Шаак Сахибом, и они провели 3 многочасовых дискуссии. Мученик прочитал этому врачу откровение обетованного Мессии, мир его, с большим чувством, в рыданиях. И этот врач сказал: «После этого для меня не осталось никакого пути выступления. Сейчас я удовлетворен полностью.
Как может быть ложной та община, в которой призывают в рыданиях? और कलाम Это является одним из способов призыва к Аллаху. सुनाते थे बड़ी जज्बाती कैफियत में। После этого этот врач принял Ахмадият. आज मेरे लिए फरार होने का कोई रास्ता नहीं है। वही डॉक्टर साहब जिनको तबलीग की जा रही थी कहते हैं कि मेरे फरार होने का कोई रास्ता नहीं। मैं अब मुतमईन हो गया हूँ। जो शख्स खुद आबदीदा होकर मुझे तबलीग कर रहा है उनकी जमात झूठी कैसे हो सकती है। ये भी हर तबलीग करने का एक अपना अपना हर एक अंदाज होता है और जो दिल से निकली हुई बातें होती हैं फिर असर करती हैं। Все родственники миссионера, кроме его родителей, были не Ахмади. И он до конца своей жизни призывал их к Ахмадияту. Он всегда отвозил своих детей на все печальные и радостные события своих родственников не Ахмади, чтобы его дети знали, какая разница между мусульманами Ахмади и мусульманами не Ахмади. Оковы нововведений находятся на шеях мусульман не Ахмади, а мы являемся звеньями четок Ахмадийского халифата, говорит Хазур. खिलाफत की लड़ी में पड़े हुए हैं। Один миссионер, который сейчас работает в Равалпинди, написал о мученике, что когда его назначили миссионером общины в городе Мари в 2006 году, Амир Сахиб назначил его миссионером Садар Балка, Байтуль-Хам Шарки и Байтуль-Хам Мари Роуд, Мирамби Хаус Мари Роуд и Гест Хаус Мари Роуд, и поручил ему решить вопрос с жильем и питанием. Махмуд Ахмад Шад Сахиба. खाकसार को अमीर साहब जिला रावलपिंडी ने सदर हल्का बैतुल-हम शर्की के अलावा बैतुल-हम मरी रोड मरबी हाउस मरी रोड और गेस्ट हाउस मरी रोड की निगरानी भी सौंपी हुई थी। Этот миссионер рассказывает, что у них не было возможности должным образом организовать его питание. Но он с большим терпением и радостью ел то, что ему приносили. खाना जो भी पेश किया जाता बड़े सब्र रज़ा के साथ खा लेते। मरबी साहब और गेस्ट हाउस मरबी साहब Гостевой дом и дом миссионера находятся на Мари Роуд в трехэтажном здании. Сначала Махмуд Ахмад Шад Сахиб жил на втором этаже, но потом община решила, что миссионер должен жить на третьем этаже, а первый и второй этажи предназначены для гостей. На третьем этаже бывает очень жарко, но Махмуд Ахмад Шад Сахиб жил там терпеливо и радостно и не произнес ни одного слова против этого. Он всегда с большим вниманием слушал проповеди халифа нашей эпохи и учил этому членов общины. Иногда, если ломалась спутниковая тарелка, то он не успокаивался до тех пор, пока она не начинала работать. Он был очень мягкосердечным, улыбчивым человеком. Со всеми людьми устанавливал дружеские отношения и ко всем относился с любовью. Он хорошо знал каждого члена своей общины, со всеми было у него хорошее отношение. В своих пятничных проповедях он часто использовал книги и религиозные поэмы обетованного Мессии, мир ему. Он был абсолютно убежден в том, что Ахмадиян одержит окончательную победу, а его противники потерпят поражение. И он часто говорил об этом с большой уверенностью. Во время проповеди он часто начинал говорить с дрожью в голосе. За 2-3 недели до своего мученичества он читал проповедь по учению священного Корана и прочитал одно предупреждение обетованного Мессии, мир ему, тем людям, которые регулярно не читают Коран. Цитируя это место из Писания обетованного Мессии, мир ему, он не смог совладать со своими чувствами и заплакал, а его голос задрожал. В отношении Ахмадийского халифата и общины и святости системы общины он был подобен мечу, который никогда не убирался в ножны, говорит Хазур. Если кто-то выступал против общины и Ахмадийского халифата, то он не отступался от этого человека до тех пор, пока тот не признавал своих ошибок. Азам Сиддики записал, что собрание комитета управления общины их района часто начиналось в 9 или 10 часов вечера, и Махмуд Ахмад Шад Сахиб поздно ночью, когда на улице было очень холодно, приезжал на велосипеде и давал им свои наставления. Сиддики Саид также пишет, что когда государство назначило его на службу в Лахоре, Махмуд Ахмад Шад Сахиб был назначен миссионером в Лахоре. И он в шутку сказал ему: «Сиддики Сахиб, вы пойдете со мной до Лахора или дальше?» तो मजाक से मुझे कहने लगे कि सिद्दीकी साहब लाहौर तक साथ जाना है या आगे भी साथ जाना है।
Еще один миссионер пишет о мученике, что он был улучшенным человеком и с улыбкой переносил все горести и печали, и был одновременно очень храбрым и мужественным человеком. Его страстью был призыв к Ахмадияту. Этот миссионер пишет, что когда они вместе ехали в Танзании из города Дар-эс-Салам в Моро-Горо, они увидели несколько богословов на дороге. Махмуд Ахмад Шаад Сахиб остановил машину и стал призывать их к Ахмадияту. Время было вечернее, им предстояло еще проехать опасный участок пути, но он продолжал проповедовать, собралась большая толпа людей, и у этих богословов мул не нашлось ответа на его аргументы, они убежали. Потом, сидя в машине, он сказал мне, что в Танзании есть свобода религии, поэтому не надо бояться, и можно открыто призывать к Ахмадияту. Этот же миссионер пишет, что мученик был единственным братом многих своих сестер и очень хорошо служил своим родителям, особенно своей больной матери. И поэтому, когда он получил назначение на работу за границу, он начал беспокоиться о том, на кого он оставит свою больную мать. Живя в Пакистане, он очень хорошо ухаживал за своей матерью. Другой миссионер пишет о том, что когда в 1999 году его назначили главным миссионером в Танзании, Махмуд Ахмад Шаад Сахиб уже работал в этой стране и с большой любовью и интересом призывал людей к Ахмадияту. Он организовал во многих новых местах кемпинги, в которых можно было посмотреть и послушать пятничные проповеди халифов и другие материалы общины. И таким образом он призывал людей к Ахмадияту. В результате его усилий Всевышний Аллах даровал общине многих новых мусульман Ахмади. Этот мученик работал в городе Уранга в Танзании. И многие местные богословы, муллы, обратились за помощью к арабским странам с просьбой создать для них такие же условия, какие есть у Махмуд Ахмад Шаад Сахиба, чтобы они смогли остановить развитие Ахмадията. Но когда эти требования были выполнены, результат оказался прямо противоположным. Ахмадият еще быстрее начал распространяться в этой провинции. Когда у них спросили, в чем причина этого, ведь им были созданы все условия, они ответили, что теперь у них нет только одного, у них нет миссионера из Пакистана. Если бы у них был миссионер из Пакистана, то они под его руководством достигли бы очень больших успехов. Эти пакистане, несчастные люди, не знали того, что миссионер не Ахмади из Пакистана может научить их только бранным словам, а не призывам к Аллаху. ये भी बेचारों की गलतफहमी थी क्योंकि इनके जो गैर मुस्लिम पाकिस्तानी मुबल्लिग आने थे उन्होंने इनको तबलीग के बजाय सिर्फ गालियां सिखानी थी. Имя следующего мученика, уважаемый Васим Ахмад Сахиб, сын уважаемого Абдул-Кудуса Сахиба. Мученик был из семьи уважаемого Хазрата Миан Низам Дин Сахибу, да будет доволен им Аллах, который дал свой баят, обет верности, под благословенной рукой обетованного Мессии, мир ему. Он был также из семьи Хазрата Бабу Касим Дин Сахибу, да будет доволен им Аллах. Хазрат Бабу Касим Дин Сахиб долгое время был местным амиром и амиром округа. Эта семья была из того же квартала Сиалкота, в котором жил обетованный Мессия, мир ему, до того, как объявил о своей притязании на то, что является обетованным Мессией и имамом Махди, мир ему. После этого объявления он, приезжая в Сиалкот, жил в этом квартале города. После того, как мученик окончил второй курс колледжа по техническим специальностям, Пенджабский университет выбрал его для обучения в бакалавриате по специальности космические науки. И после этого он получил также степень магистра по компьютерной технике. До своего мученичества он работал в фирме по разработке компьютерных программ в качестве менеджера. И он служил общение с главой детской организации Маджлис Алама Икбал Таун в Лахоре. Он стал мучеником в возрасте 38 лет. Он был муфти и испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он всегда читал пятничную молитву в мечети Даруль-Зикр. В этот день он приехал в мечеть Даруль-Зикр с его офиса, который находится на Мал-Роуд. Он часто сидел в первом ряду мечети, и в этот день тоже сидел в первом ряду. Когда в мечеть вошли террористы, он по указанию Амир Сахиба продолжал сидеть. Когда люди стали покидать мечеть через задние ворота, ему предложили сделать то же самое. Он сказал, что пусть сначала выйдут братья, а потом выйдет он.
И в этот момент в него попали пули террористов, и он стал мучеником. В память о мученике его коллеги организовали в офисе специальное мероприятие, посвященное воспоминаниям о нем, которое продолжалось 2 часа. Все его коллеги пришли к нему домой, чтобы выразить свои соболезнования его семье. И все они вспоминали мученика очень хорошими словами. Многие его коллеги участвовали в его похоронах в Равде. Директор его компании приехал в Карачи, из Карачи в Сиалкот для того, чтобы выразить соболезнования семье мученика. И на похоронах в Равде он выразил свою печаль и грусть в связи со смертью Васима Ахмад Сахиба. Жена мученика рассказывает, что он был очень послушен родителям и почтенным людям. И он каждого человека встречал с большим уважением и почтением. Он никогда не разговаривал с родителями громким голосом, считая это грехом. Он был истинным служителем общины. Он написал компьютерную программу для учета пожертвований членов общины Лахора. Он очень любил детей и поддерживал с ним дружеские отношения. После его мученичества его тело отвезли из Лахора в Сиалкот, и после прочтения джаназа намаза привезли для похорон в Равбу. С большим желанием Васим Сахиба было стать мучеником, и он часто говорил: «Если в моей жизни наступит момент для мученичества, то моя грудь будет первой открыта для этого мученичества». Уважаемый Имран Надим Сахиб, секретарь организации по распространению детских книг Ахмадийской общины, рассказывает о мученике, что он был очень мягким человеком, очень послушным, спокойно и очень внимательно слушал и потом действовал в точности в соответствии с указаниями. Если для детей организовывалось какое-то мероприятие, то с очень большой ответственностью он привозил и увозил обратно детей на своей машине. Он забирал и привозил детей, объезжая дом за домом, и выполнял свои обязанности до последнего дня своей жизни. Глава общины района Алама Игбал Таун в Лахоре рассказал о мученике, что был очень искренним человеком и проявлял большой интерес к делам организации Худам аль-Ахмадия. Он был очень хорошим воспитателем и учителем детей. Он был старшим братом для 4 своих сестер и братьев. Был очень умным и трудолюбивым человеком. В его воспитании и образовании большую роль сыграла мать. Хотя у его родителей было только начальное образование, они очень многие делали для того, чтобы их дети получили хорошее образование. Благодаря своей любви и интересу к знаниям он добился больших успехов в учебе. Его жена рассказала, что он обладал многими хорошими качествами, и она не может их даже все перечислить. Она написала мне общину, говорит 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, в котором сказала, что если она назовет мученика ангелом в образе человека, то это не будет ложью. Вся его семья говорит, что у них в семье нет второго такого человека, как Васим Сахиб. Его жена говорит, что Всевышний Аллах даровал ему степень мученика из-за его многих хороших качеств. И им гордились его родители и вся его семья. Он был полон любви к общине. 2 года он был главой детской организации района Алама Игбал Таун в Лахоре. Очень сильно любил детей. И несмотря на свою занятость, он проводил мероприятия по проверке знаний детей. Он обращал внимание на слабых детей и проводил с ними особые занятия. Когда проводились соревнования между детьми разных общин, дети в его группе часто демонстрировали самые лучшие знания. Это очень радовало Васим Сахиба. Он привозил детей на своей машине в мечеть Баль-Тузика, то есть любое дело он делал увлеченно и с полной отдачей. Несмотря на то, что он был занят на своей работе в офисе, он часто участвовал по вечерам в собраниях общины в мечети Даруль-Зикр и регулярно читал намаз в своем офисе. Его жена написала, что мученик очень внимательно читал намаз, и поэтому думает, что он выполнил свои обязанности по отношению к намазу. Во время намаза он никогда не делал ни одного лишнего движения и никогда не зевал, не отвлекался. Казалось, что он совершал намаз, видя перед собой самого Аллаха. जिससे लगे कि उनका नमाज में ध्यान नहीं है, ऐसा लगता था जैसे वो वाकई खुदा ताला को सामने देखकर. Его жена пишет, что Васим Сахиб регулярно совершал пожертвования. Он делал пожертвования в размере 1/10 своих доходов, кроме того, совершал и другие пожертвования, и никогда не тратил на себя лишних денег. Он никогда не говорил ни с кем громким голосом, был очень мягким по характеру человеком, и в жизни не сказал своей жене ни одного грубого слова. На лице Васим Сахиба всегда была улыбка. Если иногда, говорит его жена, я обижалась на что-то, то он успокаивал меня с большой любовью и нежностью и делал это до тех пор, пока моя обида не уходила.
उनके मुंह से कभी कोई सख्त बात नहीं। Когда его мертвое тело привезли домой, на его лице была та же улыбка и то же спокойствие, как обычно. तो बड़े प्यार से मनाते और जब तक मेरी नाराजगी दूर नहीं हो जाती वो मनाना नहीं छोड़ते थे। Он очень хорошо обходился со всеми людьми, будь это гости или просто люди, с которыми он общался. Он заботился о своих родителях, сестрах и братьях, никогда не обижал своих родственников. Его коллеги, работавшие с ним в одном офисе, рассказали, что он никогда не разговаривал со своими подчиненными строго. Его жена говорит, что он никого не боялся, он гордился тем, что он мусульманин Ахмади. В этой машине часто можно было видеть детскую газету ахмадийской общины «Ташки Дуатхан». Один из его подчиненных сказал ему, что если эту газету увидит какой-нибудь злонамеренный человек, то он постарается причинить вам вред, но Васим Сахиб ответил: «О, друг мой, степень мученичества не является судьбой каждого человека». У себя дома он часто говорил, что не надо бояться призывать к Ахмадияту, потому что для нас, грешных людей, это очень почетно. Его подчиненный по имени Асад рассказывает, что Васим Сахиб сидели в первом ряду мечети, когда террористы начали стрелять. Люди начали выходить через одну из дверей, и Асад позвал Васим Сахиба, что он последовал этому примеру, но он сказал, что сначала пусть выйдут другие люди, а потом выйдет он. В это время 8 пуль попало ему в живот. Он стал мучеником в течение часа. Имя следующего мученика, уважаемый Васим Ахмад Сахиб, сын уважаемого Мухаммад Ашраф Сахиба из Чаквала. Предки мученика были ордами из Аточа округа Чаквала. Мученик окончил среднюю школу в родном городе и поступил на службу в армию в звании ефрейтора. Когда он вышел в отставку, он работал в одной частной охранной компании в Исламабаде, а с 2009 года начал работать охранником мечети Даруль-Зикр. И отец его жены, уважаемый Абдуразак Сахиб, был водителем главы организации Сан-Ранджуман Ахмадия. Он стал мучеником в возрасте 54 лет и спил чашу мученичества на своем посту. В этот день он охранял центральные ворота мечети Даруль-Зикр. Террористы начали стрелять еще издалека, и он стал одним из первых мучеников. Он дважды был женат. Первая его жена умерла в 1983 году. Затем в 1990 году он женился на дочери уважаемого Абдуразак Сахиба. Его жена рассказывает, что мученик был очень хорошим человеком. जो पहली बीवी की वफात हो गई 1983 में, फिर उन्होंने अब्दुल-रज़ाक साहब जिनका मैंने जिक्र किया, उनकी बेटी से इनकी शादी हुई 1990 में। Его уважали все люди, он поддерживал со всеми очень хорошие отношения. Особенно хорошо он относился к сиротам, независимо от того, были они его родственниками или нет, были ли они мусульманины Ахмади или не Ахмади. Его страстью было служение общине. Когда он по выходным приезжал домой, то он говорил, что ему очень нравится Лахор, потому что все приходящие в мечеть уважают его. Дети мученика рассказали, что их отец был очень хорошим человеком, хорошо к ним относился и выполнял все их желания. Его дочь сказала, что он особенно был внимателен к ней. Сильно очень хотел, чтобы его дети получили хорошее образование. Его дочь рассказала, что, по его словам, он хотел отправить ее для получения образования в Раббу, в которой очень хорошая атмосфера, для того, чтобы она могла служить общине, и говорил, что, может быть, я тоже буду жить с тобой в Раббе. Его дочь также говорила, что очень сильно любил своих детей. Жена мученика рассказывает, что за несколько дней до мученичества ее мужа он рассказал ей по телефону, что в свое время, когда он стоял на посту в мечети, приехал глава общины района Модл-Таун в Лахоре. И когда он проходил мимо него, Васим Сахиб сказал ему, что у него износилась форма, и было бы хорошо выделить ему новую форму, чтобы он радовал взгляды людей. И глава общины района Модл-Таун купил ему новую форму. Во время своего мученичества он позвонил, день своего мученичества он позвонил своей жене и по телефону сказал ей, что сегодня он надел новую форму. Стал он мучеником как раз в этой новой форме. Его жена рассказывает, что узнали о нападении на Ахмадийскую мечеть по телевизору.
Она пыталась дозвониться до Васим Сахиба по мобильному телефону, но не смогла этого сделать. Потом какой-то брат Ахмади позвонил по мобильному телефону и сообщил о том, что он стал мучеником. Услышав это, мы были очень опечалены. Мы были рады, что он получил степень мученичества, и мы гордимся тем, что он стал мучеником, охраняя мечеть, говорила его жена. Этот мученик регулярно читал пятикратную молитву и активно участвовал во всем других благих делах. Следующий мученик, уважаемый Насир Ахмад Сахиб, сын уважаемого Мухаммад Ясина Сахиба, строителя. Мученик был единственным мусульманином Ахмади в своей семье, поэтому на него оказывалось очень сильное давление. Мученик был записан в общину Кок-Лак-Пат, потому что он был единственным мусульманином Ахмади в своем квартале. Он приходил на пятничную молитву в мечеть Байтуль-Нур. Ему было 72 года, когда он стал мучеником. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур, Модель-Таун. Джаназа намаз по нему прочитали его родственники не Ахмади, и они похоронили его на кладбище Кок-Лак-Пат. Сразу после того, как мученик пришел в мечеть Байтуль-Нур на пятничную молитву, террористы открыли стрельбу. В него попало несколько пуль, и он стал мучеником. Его тело отвезли в морг больницы Джинах, и оттуда его забрал внук не Ахмади. В мечети Даруль-Зикр прочитали намаз Джаназа Гаиб, заупокойную молитву в отсутствии тела умершего. Мученик очень пунктуально совершал пожертвования, регулярно читал все намазы. Несмотря на то, что на него оказывалось очень сильное давление, он поддерживал тесную связь с общиной. Глава общины их квартала написал, что на Миан-базаре у мученика было несколько очень дорогих магазинов, но его внуки еще при жизни отобрали их у него. Он жил очень просто. Он испытывал очень большие противодействия своих родственников, но, несмотря на это, его связь с общиной не слабела. Был членом финансового комитета общины своего квартала. Несмотря на то, что у него не осталось никакого дохода, почти он делал пожертвования. Носил простую одежду и приезжал в мечеть Байтуль-Нур на своем велосипеде. Он всегда сидел в первом ряду мечети. Каждого человека встречал очень тепло. Когда он приезжал в мечеть, проводил в ней долгое время. Несмотря на то, что на дому на него наказывалось очень сильное давление, он повесил фотографии обетованного Мессии, мир ему, и халифов общины у себя в комнате и за ее пределами. Он очень уважал руководство общины. Его полной страстью был призыв к Ахмадияту. Его дом находился в квартале, где очень сильны противники Ахмадията, но он безо всякого страха призывал людей к Ахмадияту. Имя следующего мученика, которого мы сегодня вспоминаем, говорит Хазур, это почтенный Мухаммад Хусейн Сахиб, сын уважаемого Низамдина Сахиба. Предки мученика родом из округа Гурдашпур, Гуджрате. Мученик там родился и не получил никакого светского образования, но умел читать священный Коран. Он принял Ахмадият посредством уважаемого шейха Фазлхак Сахиба, бывшего главы общины города Сибби. Уважаемый Инам Уль-Хак Хаусар Сахиб, миссионер общины, который сейчас работает в общине Чикаго в США, его дядя со стороны матери. Мученик недолгое время был бригадиром бригады плотников, потом работал в цехе по изготовлению мебели. Он служил в Фуркан-форсе, он стал мучеником в возрасте 80 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Обычно по пятницам перед молитвой он раздавал милостыню садака. В этот день он вышел из дома в 11 часов, сидел в главном зале мечети Даруль-Зикр. После того, как нашли тело мученика, увидели, что вся правая часть его тела сгорела, и на его животе были следы от множества ран. По всей видимости, это произошло после взрыва гранаты. Вечером его родственники не Ахмади забрали его тело из морга больницы Мю и тут же похоронили его. Его родственники рассказали, что мученик регулярно читал все молитвы и совершал пожертвования, несмотря на то, что финансовое положение его было не очень хорошим. Он откладывал часть своих денег, помогал бедным людям, независимо от их вероисповедания. Он поддерживал очень прочную связь с общиной. Его семья рассказала, что обычно он сидел в первом ряду мечети. По причине своей старости он не помнил дней недели, а его родственники, которые жили с ним в одном доме, все были мусульманами не Ахмади, и не говорили ему, что сегодня пятница и надо идти в мечеть.
на пятничную молитву. Но один нищий каждую пятницу приходил на их улицу, и таким образом мученик узнавал, что сегодня пятница. Однажды нищий не пришел, а дочь мученика напомнила ему о том, что сегодня пятница, и он, даже не поев, сразу вышел из своего дома и направился в мечеть для совершения пятничной молитвы. Его сын рассказал, что часто они не видели его ночами на кровати, они находили его читающим ночью намаз. Он говорил своим детям, что любит семью обетованного пророка, что он любит семью святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, а не любит их, он говорил, он говорил, что встретится с семьей святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним во сне. Его сын рассказал, 10 числа в месяц Мухаррам он постился. Он часто вспоминал о визите второго халифа обетованного Мессии в Кветту, да будет доволен им Аллах. Перед тем, как Хузур приехал в дом на Парк-хаус, мученик выполнял там плотницкие работы своими руками. Когда Хазур увидел эту работу, спросил, кто это сделал. От стен исходит искренность. Когда в этом доме сломался водопроводный кран, и никто не мог его починить, тогда второй халиф обетованного Мессии сказал: «Позовите Мухаммад Хусейна». И после того, как тот починил кран, Хазур очень обрадовался и сказал: «Смотрите, ведь я вам говорил, что Мухаммад Хусейн починит его. Пусть Аллах возвысит его степенями в раю, и пусть он даст ему возможность его детям принять Ахмадият, истинный ислам». Хазур говорит: «Я рассказываю о каждом мученике очень коротко, потому что если рассказывать подробно, займет еще много времени. Жена одного мученика по имени доктор Умар Ахмад Шахиб дополнительно написала мне, что они были женаты только 1,5 года, и она прожила это время с любящим мужем, малоразговорчивым и простым человеком, который с детства мечтал стать мучеником. Во 2 или 3 классе он прочитал Азиз Бхатти Шахиди, солдате пакистанской армии, и написал ему письмо, что любит его и тоже хочет стать мучеником. Это короткое письмо с тех пор хранится у матери мученика. После свадьбы он часто разговор об мученичестве. Однажды он рассказал жене, что самым коротким путем для обретения рая является мученичество. Он дважды попытался вступить на службу в армию, но дважды не проходил последней ступени испытаний. Это его очень сильно огорчало. Он думал, что лучшим средством стать мучеником является служба в армии. Это как раз является ответом тем людям, которые обвиняют мусульман Ахмади в том, что они не являются патриотами Пакистана. Мученик страстно желал служить своей родине, Пакистану. Он часто говорил: «Если моя жизнь понадобится ради общины, то я буду в первом ряду и первым приму пули своей грудью». Он подписал письмо, которое написал майору Азиз Бхатти мученику, Умар мученик. Он всегда старался читать молитвы в мечети. Обычно он приходил в мечеть для молитвы Магриб, после этого служил общине до молитвы Иша и после нее, и только после этого возвращался домой. Когда он был молодым, он очень активно служил общине. Дважды в год он посвящал себя временному служению общине. Его страстью было служение человечеству. Дважды в год он сдавал свою кровь как донор. Утром того дня, когда он стал мучеником, он быстро вышел из дома и сказал, что опаздывает. Его офис находился рядом с мечетью Даруль-Зикр, поэтому он обычно читал пятничные молитвы в этой мечети. Его жена рассказывала, что он старался удовлетворять все его желания, и большие, и маленькие. Очень любил свою дочь, которой сейчас 8 месяцев. После того, как он возвращался с работы, он с ней очень долго играл. Он не мог терпеть неосторожного отношения к своей дочери. Он любил не только свою дочь, но вообще всех детей. Он говорил, что дети не бывают грешными, поэтому он любит их. Его жена пишет, что за 2 месяца до мученичества ее мужа она видела сон, в котором Умар 2 раз женится, а она плачет. Она рассказала ему этот сон, а он только рассмеялся и не придал ему никакого значения. Он очень любил чистоту, его сердце тоже было очень чистым. Он никогда никого не обижал. Когда он летом возвращался из своего офиса, а мы знаем, в Пакистане летом очень жарко, он очень делал очень короткий звонок в дверь, чтобы никого не беспокоить.
Иногда он стоял в двери по полчаса. Все его коллеги очень хвалят его. Он работал в Государственном научно-исследовательском институте. Его коллеги после его мучительства говорили: «Наш любимый ребенок покинул нас». Все его коллеги пришли к нему домой, чтобы выразить свои соболезнования. Когда у него возникали какие-нибудь проблемы или беспокойства, он писал письмо Хазуру и своей жене и тоже говорил: «Всегда пиши халифу обо всех проблемах». Он уважал ее родителей и всех ее родственников. Он уважал также всех своих друзей и всегда находил для них время. Когда бы халиф общины не объявлял о новом начинании, относящемся к молитве, посту, тахаджуд или милости, он всегда был в первых рядах и очень пунктуально совершал пожертвования. Последнее пожертвование сделал 23 мая в размере 9500 рупий. Вернувшись домой, он с большой радостью сказал: «Хвала Аллаху! Сегодня я выполнил все свои обязательства по пожертвованию». Когда четвертый халиф обетованного Мессии объявил о создании Саидна Билал фонда, то есть фонд помощи семьям мучеников, он начал делать регулярные пожертвования в этот фонд. Если кто-то говорил ему, что надо сделать кому-то подарок на день рождения, то ему не нравилось это. И он говорил: «Разве вы не знаете, что Хазир запретил отменять день рождения и сказал, что эти деньги лучше пожертвовать на какое-нибудь движение общины?» После того, как он получил ранение в мечети Даруль-Зикр после нападения террористов, его отвезли в больницу, где он пробыл несколько дней и там стал мучеником. На этом мои воспоминания о мучениках Лахора заканчиваются, говорит Хазур. Мы увидим, что у всех мучеников были какие-то общие качества. Они регулярно совершали намаз не только сами, но и обращали на это внимание своих детей. Кто-то из них звонил с работы, напоминая детям о намазе, а кто-то организовывал дома совместный намаз, потому что мечеть расположена далеко. Почему они беспокоились этим? Потому что знали, что только намаз является гарантией благополучия и счастья их потомков в этом мире и в мире будущем. Пути обретения близости к Аллаху мы можем найти только через поклонение Аллаху, говорит Хазур. Мы видим, что все мученики особое внимание уделяли совершению пятничной молитвы. Многие молодые люди, выходя из дома, говорили, что у них много дел, и может быть, что они не смогут пойти на пятничную молитву. Но когда наступило время пятничной молитвы, они оставляли все свои мирские дела и приходили в мечеть на пятничную молитву. Многие из мучеников регулярно читали молитву тахаджуд. Многие из них читали и другие дополнительные молитвы. Мы видим, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, мы видим, что у многих из них, и молодых, и пожилых мучеников, было желание стать мучениками. Мы видим в них очень хорошие качества. Они проявляли эти качества и в семье, и в обществе. Они проявили все свои лучшие качества в служении общине и в отношении со своими друзьями. Все люди, которые работали с ними, хвалили их за хорошую мораль и нравственность. Если жена свидетельствует о хорошей морали своего мужа, значит, он действительно обладает высокой нравственностью. Иногда мужчина в обществе бывает высоконравственным человеком, но со своей женой и детьми поступает скверно. Женатого мужчины самой главной свидетельницей является его жена. Если жена свидетельствует, что ее муж постоянно поклонялся Аллаху и обладал хорошей моралью, то это доказывает, что этот человек, имея страх перед Аллахом, выполнил свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям. Но во всех этих людях свидетельствовали не только их жены, но и все люди, которые их знали. Все они свидетельствовали о их высокой морали и нравственности. अपने साथ काम करने वालों को अपने आला अखलाक से अपना गर्विदा बनाया हुआ था। मर्द के आला अखलाक Обетованный Мессия, мир ему, разъясняя этот вопрос, сказал, что тот, кто не выполняет своих обязанностей по отношению к людям, к своей жене, детям, родственникам, он не выполняет своих обязанностей по отношению к Аллаху.
Если он читает молитвы только на показ и не выполняет своих обязанностей по отношению к людям, то его поклонения будут тщетными. अगर बीवी की गवाही अपने खामद की इबादतों और अपने सलूक के बारे में खामद के हक में हो तो यकीनन ये इस बात का सबूत है कि ये शख्स अल्लाह ताला का खौफ रखते हुए हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद अदा करने वाला था। फिर इन शुहदा के उसने अखलाक की गवाही सिर्फ बीवी नहीं दे रही बल्कि मुआशरे में हर फर्द जिसका उनसे ताल्लुक था। То, что мученики получили высокую степень мученичества, является доказательством тому, что Аллах принял их поклонение и молитвы, и что они на самом деле выполнили свои обязанности по отношению к людям. Мы также видим, говорит Хазур, что все мученики не только регулярно поклонялись Аллаху и обладали высокими нравственными качествами, но они выполнили и все другие свои обязанности. Отец бывает пастырем своей семьи. Его обязанностью является дать своим детям хорошее воспитание и образование. И все мученики обращали свое внимание и на эту свою обязанность. У них перед глазами всегда находились слова священного Корана. «И не убивайте детей своих из страха бедности». Сура Бани Израиль, аят 32. Это означает, никогда не увлекайтесь своими делами настолько, чтобы забыть о своей обязанности воспитывать детей. Все эти мученики не забыли о своем обете, о том, что религия для них всегда будет выше мирского. Они звонили домой своим женам, чтобы напомнить им о том, что детям надо читать намаз, потому что религия начинается с молитвы. Одна из дочерей мученика рассказала ему о методе духовного воспитания детей. Он брал с собой в путешествие своих детей и громко повторял разные молитвы, чтобы дети их запомнили. Он не только научил их читать молитвы, но и рассказал им, когда надо читать ту или иную молитву. Вот каким был способ духовного воспитания своих детей этими мучениками. Среди этих мучеников были и молодые люди, у которых, по благословению Аллаха, были еще живы их родители. И эти мученики выполнили свои обязанности по отношению к своим родителям. Если их родители болели, то они днем и ночью находились рядом с ними, очень хорошо ухаживали за своими родителями, выполняя повеление Всевышнего Аллаха, поступать хорошо со своими родителями и не выказывать своего неудовольствия тем, что родители говорят. Эти мученики, говорит Хазур, выполнили свои обязанности по отношению к родителям. Иногда бывает так, что сын, женившись, выполняет свои обязанности по отношению к родителям, забывая о жене. А иногда бывает совсем наоборот. Но эти мученики выполнили все обязанности верующих, говорит Хазур. Их жены рассказали, что они выполнили свои обязанности по отношению к родителям и никогда ни в чем не обижали своих жен. А их родители рассказывают, что, выполняя свои обязанности по отношению к ним, их сыновья или дочь также хорошо выполняли свои обязанности по отношению к своей семье. Таким образом, они выполнили все свои обязанности и оправдали оказанное им доверие в создании общества, подобного раю. Всевышний Аллах наградил их такой высокой наградой, степенью мученичества, что это является для них гарантией вечной жизни в раю. Об одном мученике, молодом человеке 17 или 18 лет, родители, родственники и все сокурсники рассказали, что он был удивительным человеком. И еще одним общим качеством всех мучеников было желание служить общине. Все они показали пример в повиновении общине. Все были готовы пожертвовать собой ради общины и призывали к этому других.
और फिर अल्लाह ताला Несмотря на то, что они хорошо выполнили свои обязанности, они находили время для служения общины. И не время от времени, а ежедневно по много часов они служили общине и проявляли большую любовь и повиновение Ахмадийскому халифату. बल्कि जिस कॉलेज में तालीम हासिल कर रहे हैं वो नौजवान कर रहे थे Почему же они проявили такое послушание Ахмадийскому халифату? उनका Потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что халифат, который начнется после имама Махди и обетованного Мессии, мир ему, будет вечным, благодаря молитвам верующих и их повиновению и верности. इताअत निज़ाम का गैर मामूली नमूना जमात के लिए Эти мученики были теми людьми, которые посредством और करना поклонения Аллаха и совершения благих дел для вечного существования Ахмадийского халифата делали это всю свою жизнь. सारी जिम्मेदारियों की हकायकी अदायगी के बावजूद वक्त निकालना И они не только сами достигли больших успехов, но и установили примеры для других. आम हालात में भी कई घंटे वक्त देना Они были надежной опорой общины в своем окружении. रहना और फिर ये कि खिलाफत से गैर मामूली ताल्लुक मोहब्बत और И эти мученики были теми людьми, о которых молился халиф нашей эпохи, чтобы Аллах даровал ему могучего помощника. ने फरमाया था И они были этими самыми могучими помощниками. के बाद जो दायमी Пусть Всевышний Аллах возвысит их всех степенями в раю, मोमिनीन के जज्बा и пусть Он дарует им приближение к себе. और खिलाफत के लिए दुआओं से ही दायमी होना Эти мученики не только обрели высокую степень для себя, но своим мученичеством они как бы сказали всем нам, говорит Хазур: तालिया के जरिए से «О наши любимые, खिलाफत को о наши братья, о наши сыновья, о наши дети, наши матери, сестры и дочери, और इसमें ना सिर्फ सुरखरू हुए мы, встав на путь сподвижников, выполнили свой обет верности. Но нашим последним желанием является то, чтобы вы тоже всегда являли примеры преданности и совершения добрых तो дел». बाजू बने रहे ये सुल्तान नसीर से खिलाफत के लिए जिनके लिए खलीफा वक्त दुआ करता रहता है कि मुझे अता हो अल्लाह ताला इन सब के दर्जात बुलंद फरमाता रहे अपने प्यारों के कुर्ब से इनको नवाजे ये शहदा तो अपना मुकाम पा गए Некоторые люди написали мне, продолжает Хазур, कुर्बानियों के जरिए что сейчас вы приводите воспоминания о мучениках Лахора, о том, какими великими людьми они были, о том, какие хорошие дела они делали, проявив преданность Ахмадийскому халифату, и нам бывает стыдно от того, что мы не достигли этого уровня. И наша печаль и грусть увеличивается от того, что такие хорошие люди, подобные бриллиантам, ушли от нас. Это очень хорошие мысли, говорит Хазур, но для развития общины недостаточно появления только мыслей. Необходимо, чтобы каждый человек, который остался, поступал в соответствии с желанием ушедших. मर्दों ने Таким образом, нашей обязанностью является произвести в себе хорошие перемены и проявить заботы о женах и детях этих мучеников. उनके वाकयात सुन Система общины будет выполнять свои обязанности по отношению к воспитанию этих детей, но обязанностью каждого члена общины является молиться за них. Пусть Всевышний Аллах охранит всех родственников этих мучеников и удалит все их печали, горести и грусть, и пусть Он сам будет их помощником. अफसोस और गम की हालत पहले से बढ़ जाती है कि कैसे कैसे हीरे हमसे जुदा हो गए ये एहसास और सोच जो है बड़ी अच्छी बात है लेकिन आगे बढ़ने वाली कौमें सिर्फ एहसास पैदा करने को काफ़ी नहीं समझती बल्कि इन नेकियों को जारी रखने के लिए पीछे रहने वाला हर फर्द जाने वालों की ख्वाहिशात और В कुर्बानी усилиях человека всегда бывают какие-то недостатки, говорит Хазур. हमारा काम है और फर्ज है Но Всевышний Аллах всегда создает обстоятельства для душевного спокойствия человека. Пусть Всевышний Аллах сам создаст обстоятельства для их душевного спокойствия и улучшит их состояние. А вы все помните в своих молитвах родственников мучеников. И молитесь за себя тоже. Пусть Всевышний Аллах охранит нас от всякого зла противников, врагов. В настоящее время молитвы необходимы, потому что ситуация в Пакистане ухудшается с каждым днем и усиливается противодействие Ахмадияту. Пусть Аллах спасет нас от всякого зла, и пусть Он вернет злодеяния злодеев обратно им.
Пусть Всевышний Аллах укрепит стопы каждого мусульманина Ахмади, говорит Хазрат Мирза Масрур Ахмад, пятый халиф обетованного Мечти и Махди, мир ему. इन शुहदा के वरसा को भी दुआओं में याद रखें और अहबाब जमात अपने लिए भी दुआएं करें। अल्लाह ताला हमें भी हर शर से, दुश्मन के हर शर से महफूज रखे, क्योंकि दुआओं की आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पाकिस्तान में हालात जो हैं, после пятничной молитвы мы прочитаем молитву Джаназа Гаиб, заупокойную молитву по уважаемому Насиру Шафику Аль-Мураду Али Сакибу, бывшему амиру общины Сирии, говорит Хазур. Он умер 30 июня 2010 года, ему было 67 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Воистину, Аллаху мы принадлежим, и к Нему мы возвращаемся. После окончания второго курса колледжа он 6 лет учился шариату у шейха Хашима. Он жил в квартале Шаху в Дамаске. У него в доме жил уважаемый Мунир Аль-Хасни, амир общины Сирии. Мученик был знаком с ним с детства и служил ему с детства. Назир Сахиб в 1963 году услышал о притязаниях Ахмадията и дал обет верности. По профессии он был начальником межгородских транспортных перевозок. Четвертый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в 1986 году назначил его главой Маджлис Ансаруллах. И после смерти уважаемого Мунир Хусни Сахиба, он был назначен амиром общины Сирии. В 1989 году из-за ухудшения ситуации в Сирии община в Сирии прекратила существовать официально, и четвертый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал им: вы являетесь теперь асхабами Раким, то есть людьми пещеры. Он за это время написал 8 книг, и по благословению Аллаха все они были изданы. После последней джельсы он всю свою жизнь рассказывал о гостеприимстве. Он писал еще одну книгу, участвовал в джельсе в Великобритании в 1996 году. После этой джельсы он всю жизнь рассказывал о гостеприимстве халифа общины и его подарки. Он был простым человеком, но любил шутку. Он очень уважал людей, посвятивших свою жизнь служению общины. Некоторые наши миссионеры учатся в Сирии, очень заботился о миссионерах, которые учились в Дамаске. Горячо любил Ахмадийский халифат, и когда рассказывал об Ахмадияте, на его глазах выступали слезы. Он был очень терпеливым человеком. Во время любых испытаний он всегда говорил: «Альхамдулиллах», хвала Аллаху. Он всегда восхвалял и благодарил Аллаха, был верным другом и стойким мусульманином Ахмади. У него настолько хорошими были отношения с родственниками жены, что сестра жены говорила, что она считает его своим вторым отцом. Уважаемый Мухаммад Мусалам Баради, который в настоящее время является амиром общины Сирии, рассказывает, что когда его назначили амиром общины Сирии, он проявил такую скромность, верность и повиновение, послушание, что это вызвало у него удивление. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и дарует терпение его родственникам. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.